Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Нужно поскорее найти выход. Нет! Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Твою же. Ты что там шумишь? Толпаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. Ты что там шумишь? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места.